Тренинг будет проводить. Товарищ водитель. Uh -huh. Будьте добры, удостоверение личности. Uh -huh. Гражданина Украины. Попасть у Хилян, проверим. Причина остановки. Давайте начнем с этого. Не, не, ну, я Товарищ, не прошу, рожда... я вас, вас... остановил. Я, я вас остановил как гражданина для проверки по национальной Где базе Такое написано. И ПНП. Смотрите. Вы Стоп. вы теряете свое время и мое. Мне не жалко что времени. Даже у Келянтия, вот вы, же вы. Вас предъявит. паспорт предъявите. Вы начали вам говорить про закон, правильно? Теперь давайте все по закону. Прямо четко вычитывайте, будем вместе с вами читать, где такое написано. Где написано вы, такое, задать, такое задать, я причина. Я, я не с вами не разговариваю, мне меня не останавливаю. Я вам не буду отвечать. Я вам не буду отвечать. Вы, меня человек остановил, я с ним общаюсь. Что происходит? Со мной все нормально. А? Вы запланировали, да. да. что сейчас будете? Да. Что с вами происходит, товарищ <coughs> водитель? Что происходит? А? Ну, Чего а? так неспокойно? Как неспокойно? Ну, вы вот вот начали так. говорить за закон, правильно? Если вы живете по закону, то давайте по закону работать. Паспорт предъявите, пожалуйста. Зачем? Затем же военное положение Да, еще где написано такое? Причина. Вы машину остановили? вы меня не остановили на дороге. Уже причина остановки вы... такая. Уважаемый, у вас все нормально? Еще раз задаю вам вопрос. Чьи остановки туда? Я вам объясню. Вы разговариваете за закон. Для где проверить. такое написано? Для проверки с военным положением. Где? Ну так вот, почитай, почитаем, если там есть, я покажу. Читайте. Где? Читайте. Где читать? Да откуда, где хотите читать? Вы газету если, если вы не читаете, знаете, читайте. так а зачем вы Читайте говорите? газету. Я читаю газету. Книжки, газеты читаю постоянно. Когда в туалет да. Когда... Все? Можно Жалко мне вас. А что Жалко мне вас. Жалко у пчелки. Вы летал когда-то с машиной? Я? Да. Нет. Не? Думаю, Думаю, мне угрожаете, типа, или что? Нет, удостоверение другой, ваше. Ваше удостоверение. Товарищ водитель. Ваше удостоверение. Вы нормально разговаривайте. Ваше, Ваше удостоверение. будьте добры. Ваше, Ваше удостоверение. Инспектор, как я с вами да, Когда мне говорят, вы вылетали с машины, вы для меня да? уже... Пока... Да потому что военное положение в стране, да, уважаю Я вас примененно Перемьем Я До свидания. Документы покажите, вам. Документы покажите. До свидания. А что не показывали? Смелый такой. Счастливый Смелый такой. Мужчины, вы не бегите, вы не бегите, понял?